Вот у нас оба щупа на контактах. Как говорилось в мультике в советском, лучше день потерять, зато потом за 5 минут долететь, да, чтобы он у вас не протек. Следите за прокладкой обязательно. Так, ребятки, здравия. Вот такая вот посуда Медея в детском саду. Сейчас детки на прогулке, но скоро вернутся. Значит, что с ней не так? Она, судя по всему, не греет, то есть ошибка Е3. Ну, давайте разбираться, давайте посмотрим, с чем связана эта ошибка. Для начала отключаем ее от коммуникаций, от электричества, от стока, от подачи воды. Все перекрываем, выдвигаем и на бачок. Погнали. Так, значит, блин, не снял, как крышка снимается. Она тут просто на защелках держится. Это все вообще изи. Отщелкнуть их, вот она, все. И теперь вот у нас тен, вот я снял с него клемки. Вот мы берем мультиметр. Вот мы один контакт к одному щупу. Вот у нас оба щупа на контактах. И ничего, все, темп в обрыве, темп под замену. Ну что, ребятки, вот новый тен. Сейчас мы его ставим сюда вместо старого и все. Устанавливаем всю эту штуку обратно. Трец держится на кронштейне вот таком. Кронштейн сам по себе закреплен в корпусе, но он отстегивается. При установке тена очень важно, чтобы прокладка нигде не вылезала. Обращайте внимание на это. Надевайте, смотрите, вылезает, не вылезает. Лучше, как говорилось в мультике в советском, лучше день потерять, зато потом за 5 минут долететь, да, чтобы он у вас не протек. Следите за прокладкой обязательно. Все, устанавливаем на место подвеску. Теперь устанавливаем его на штатное место, подключаем патрубки, стягиваем все хомутами, запускаем, проверяем, как у нас это все вышло. Значит, пара слов, как это все устроено. Как бы данный тен оснащен вот такой вот улиткой, находится в корпусе улитки. Я старый сейчас покажу. Вот он в корпусе улитки у нас тен. Собственно говоря, кроме этого здесь имеется вот такой микропереключатель, который служит предохранителем, да, таким датчиком протока. То есть во время движения жидкости по патрубку у нас создается давление определенное, да, за счет центробежной силы. Микрик замыкается, и соответственно машинка видит, что движение воды есть, соответственно тен можно включать. В общем-то, если тут у нас что-то забьется, то движения воды у нас не будет. И точнее, машина не будет видеть движение воды, и нагрев он тоже не включит. Но тут у нас все чисто, и тен, как вы видели, у нас действительно мертв. Еще посмотрим. Ну-ка, камера запотеет или нет? Камера не потеет, но она греет. Можете сказать, греется или нет? Ну, потрогайте аккуратно, может быть горячая. Горячая. Горячая? Все? Нет, ну теплая. Ну чувствуете, да, что греется? Да. Ну все, вот. А то я снимаю, вдруг мне не поверят. Горячо. Горячо. Тепленькая пошла. Ну вот, все работает, все отлично. В общем, если видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, включайте оповещения, чтобы ничего не пропустить. Всем спасибо за просмотр, счастливо!